Житель Канашского района осужден за причинение тяжкого вреда здоровью своему знакомому в ходе конфликта в лесу. Канашской межрайонной прокуратурой поддержано государственное обвинение по уголовному делу в отношении 20-летнего местного жителя. Он признан виновным в причинении тяжкого вреда здоровью с применением предмета, используемого в качестве оружия. Пункт З, часть 2, статья 111 Уголовного кодекса Российской Федерации. Судом установлено, что 15 августа 2022 года около 1 часа 30 минут подсудимый, находясь на участке местности, расположенном в лесном массиве Канашского округа, в ходе ссоры со своим знакомым после нанесения им удара кулаком по лицу нанес в ответ потерпевшему 2 удара ножом в область живота, 1 удар в область поясницы и 1 удар в области ребер. В результате преступных действий потерпевшему причинен тяжкий вред здоровью. Приговором суда виновному назначено наказание в виде 2 лет 6 месяцев лишения свободы с отбыванием в исправительной колонии общего режима. Приговор в законную силу не вступил. Вынесен приговор в отношении экс-директора биологических очистных сооружений. Новочебоксарским городским судом вынесен приговор в отношении 59-летнего бывшего директора ГУ «Биологические очистные сооружения» Минстроя Чувашии. Он признан виновным в совершении преступлений, предусмотренных частью 1 статьей 285 Уголовного кодекса Российской Федерации, злоупотребление должностными полномочиями и частью 2 статьей 292 Уголовного кодекса Российской Федерации служебный подлог. Судом установлено, что злоумышленник в период с июня по декабрь 2020 года, вопреки требованиям закона, использовал работников и технику возглавляемой им организации для проведения строительных и иных работ на находящемся в его использовании земельном участке, расположенном в поселке Сосновка. Каких-либо денежных средств за проведение указанных работ в кассу учреждения он не вносил. Кроме того, в указанный период он дал незаконное указание об использовании находящихся на территории организации 18 железнобетонных плит и щебня объемом около 60 тонн в качестве облегчения проезжих путей до указанного земельного участка. При этом оформил указанные изделия плиты он в качестве бетонного лома по цене существенно ниже реальной. Общая сумма ущерба, причиненного указанными действиями, стоимость материалов использования техники и рабочей силы составила порядка 140 тысяч рублей по ценам 2020 года. В ходе предварительного следствия подсудимый полностью возместил указанный ущерб. Приговором суда с учетом данных о личности и смягчающих обстоятельств по делу ему назначено наказание в виде штрафа в размере 70 тысяч рублей. С учетом времени содержания под стражей и времени нахождения под домашним арестом суд смягчил назначенное наказание до 50 тысяч рублей. Приговор в законную силу не вступил. Преступная деятельность осужденного выявлена и пресечена сотрудниками УФСБ России по Чувашской республике. Житель Канашского округа лишился свободы и своего автомобиля за повторное пьяное вождение. Канашской межрайонной прокуратуре поддержано государственное обвинение по уголовному делу в отношении 32-летнего местного жителя. Он признан виновным в совершении преступления, предусмотренного частью 1 статьей 264.1 Уголовного кодекса Российской Федерации, повторное управление автомобилем в состоянии опьянения. Судом установлено, что подсудимый, будучи ранее уже привлеченным к ответственности за пьяное вождение и лишенный водительских прав, вновь в ночь с 21 на 22 октября 2022 года, находясь в состоянии алкогольного опьянения, управлял автомобилем марки «Лада Приора». Впоследствии он был остановлен сотрудниками ГИБДД на территории округа и отказался от прохождения медицинского освидетельствования на состояние опьянения. Суд, с учетом обстоятельств дела, данных о личности виновного, в том числе наличия рецидива преступлений, назначил ему наказание в виде лишения свободы сроком на 8 месяцев с отбыванием в исправительной колонии строгого режима, с лишением права управления транспортными средствами на срок 2 года. У осужденного в доход государства также конфискован его автомобиль. Приговор в законную силу пока не вступил. Вынесен приговор в отношении жителя Урмарского округа, задолжавшего своему ребенку более 1 миллиона рублей алиментов. Прокуратурой Урмарского района поддержано государственное обвинение по уголовному делу в отношении 51-летнего местного жителя. Он обвиняется в совершении преступления, предусмотренного частью 1 статьей 157 Уголовного кодекса Российской Федерации, неуплаты родителям без уважительных причин в нарушении решения суда средств на содержание несовершеннолетних детей, если это деяние совершено неоднократно. Судом установлено, что подсудимый, являясь родителем несовершеннолетнего ребенка, обязанный на основании решения суда выплачивать алименты на его содержание, ранее уже привлекался к административной ответственности за неуплату средств на содержание детей по части 1 статьи 5.35.1 Кодекса административных правонарушений Российской Федерации.
Несмотря на это, он вновь без уважительных причин средства на его содержание не выплачивал, каких-либо действий по трудоустройству, постановки на учет в качестве безработного в Центр занятости населения, ежемесячных действий по погашению и уменьшению задолженности по алиментам не предпринимал. Общий размер задолженности превысил 1,1 миллиона рублей. Вину подсудимый признал в полном объеме. Суд назначил ему наказание в виде исправительных работ сроком на 6 месяцев с удержанием в доход государства 5% заработка. Приговор суда пока не вступил в законную силу.